когда объявили ну, сафари на тетушек, ну, мы поехали. Я взял ребят тоже своих, потом с работы у меня ребята тоже, ну, мои рабочие, вот они одним джипом тоже поехали. И мы поехали на Майдан, приехали ночью, кучковались на Европейской площади ребят какие-то. Я подошел, спросил, кто тут координатор по автомайдану, мне сказали вот этот. У нас было две машины, там еще к нам один хоббис попросился. Ребята скачали мне радио на телефон. Мы возле мафии подошли, там был свободный доступ. Кстати, многие кафе подкрывали свободный доступ в интернет. Прошла информация, что на дружбы народов возле дома мебели какое-то скопление огромная машины непонятных. Приехали, оказалось, это ультрас. Тоже охотятся на тетушек по своей программе. Вот. Но реально город, по сути, в ту ночь кишел машинами. Просто. Реально, машины баражировали по всему Киеву, вот. потому что, ну, устали от того, что на улице беспредел, а менты вместо того, чтобы э, ловить этих негодяев, они их крышуют. Вот. Реально. Тут приходит информация, что на, э, там сам, возле родины матери, там, где села, село, вот, заблокировали на автобус с тетушкой. Приезжаем, действительно, стоит микроавтобус, этот, «Мерседес». Вот стоят ребята, вот, я говорю, выше, говорю, что тут у нас? Лед, д, д, номера Днепропетровские. Я говорю, да, выше, говорю, ну, пойду пообщаюсь. Я да, пришел, выделил, в стекло постучал, говорю, открывай. Вот не буду, я говорю, сейчас разобью. Он, окей, открыл, говорю, откуда? Кривой рух. Я говорю, блин, земляки, а что здесь делать? Там мы тут на экскурсию приехали, а, говорю, это экскурсанты, говорю, это самое, открывай двери, ну, автобус, вот, не будут открывать. ну как хотите, сейчас говорю, лупашим стекла и все. Ну. а мы еще злые были после того, как ребят побили. Говорю, знаешь, у нас он, пацанов побили, говорю. А еще прошла информация, что там вот было накануне со стелы, вот Динамо сбросили ребят, еще якобы кто-то из них там в больнице умер. Вот, еще как раз та информация пришла. Мы злые были, реально. У нас уже, по сути, была первая кровь. Ну, открыли дверь автобуса, там, ну, как говорится, устойчивый запах перегара. Сидит пацанва, я говорю, выходим по одному, а мы не будем выходить. Окей, сейчас кидаем гранату. <с>, ну, гранат, естественно, никаких не было, по сути, блеф. Вот, у меня вообще ничего не было, даже был без, без балаклавы. Вот как-то так сложилось. Контингент были от учащихся ПТУ, был даже один студент, как он говорил, политеха Криворожского. Я говорю, ты, ты, ты что здесь делаешь, ты же грамотный человек. А я приехал в Киев посмотреть. Ну, смотри. Ну, говорю, пацаны, вы, ну, видите, какая ирония судьбы. Денег еще не получили, успеть не получили, вот по морде уже успели схлопотать. Я а, говорю, а что будет в следующий раз подумайте? Мы популярно объяснили, что в Киев ездить нельзя с такими намерениями. У гости, пожалуйста, гулять, вот, людей не обижать. Пожалуйста, приезжайте, мы будем рады, мы гостеприимные люди. Ну, бить машины, бить людей, грабить магазины, извините. Извините, мы своим не позволяем это еще. Гопота заезжая приехала, да еще и земляки. Ну, закончилось сообщение тем, что приехали два микроавтобуса с автомайдана. Вот. Загрузили этих тетушек в эти автобусы их повезли на Майдан. В дом просыл, за да, я не помню. Ну, Кого-то повезли. Просили вот. машину, ребята начали там меня критиковать, ну, то есть, вот того, что не слишком ли ты жесток и так далее. А чем он говорит лучше Беркута? Я говорю, а, мы лучше Беркута. Я говорю, ты понимаешь, я просто вырос такой, с таким континентом, я знаю, как с ними разговаривать. По-другому они не поймут. Я говорю, если после этого хотя бы половина вернется домой и скажет, я больше на Мадан не поеду, я говорю, не зря мы эту ночь не спали. Реально, только таким образом.